Я Александра Сотвицкая. В данный момент учусь в магистратуре Академии адвокатуры Украины. Буквально через неделю уже буду ее заканчивать. Благодаря тому, что это уже шестой год моей учебы в юридическом вузе, могу так или иначе рассказать, наверное, даже не так рассказать, как характеризовать, как я училась, какие были плюсы, какие были минусы учебы в Академии. Участь в школе, приоритетом для меня был спорт. Более 15 лет я занималась профессиональным спортом и с детства мечтала связывать свою жизнь исключительно с этим видом деятельности. Но подходя уже к окончательным классам школы, поговорив с папой, который вложил в меня, и который, собственно говоря, более переживала относительно моего будущего, нежели я в 15-16-летнем возрасте. Так как я была ребенком достаточно разносторонним, интересовалась помимо спорта еще театральным искусством, мне очень нравилось общаться, общение с людьми. Когда-то в детстве мечтала быть журналистом и писала курьезные различные рассказы о живой природе и различных таких вещах. Проведя долгую беседу с папой и приняла решение, что лучшая для меня профессия это будет профессия адвоката. Даже не так юриста и не, и не занятие юриспруденцией, как именно занятие адвокатом. Почему так? Потому что сейчас уже проучившись 6 лет, то есть имея какой-то теоретический опыт, также проработав более двух лет юридической деятельности, я могу с точностью и достоверно сказать, что профессия адвоката является универсальной профессией. Профессия, которая объединяет в себе навыки, журналиста, навыки актера, навыки диктора, навыки психолога, ну и так далее. Этот круг, он может, этот, вернее, перечень, он может быть неисчерпываемый, потому что адвокат — это человек, который предоставляет помощь. Человек, который предоставляет помощь, всегда должен обладать широким спектром навыков для того, чтобы... Потому что помощь, она может, она должна быть разносторонней, разнообразной, подходить со всех, с различных сторон жизненной жизни. Тем самым, ну, подошел конец 11 класса, выпускные экзамены, прошли, ну, сказать, что сложно, наверное, не сложно, ну, как-то стрессово больше. Выпустившись, надо было поступать. Ну, тут началась паника родителей, которые говорили, ну, надо же выбрать не один вуз, поступая в много, много высших заведений. Началось определение, какой же выбрать э, университет. Так как я э, прожила всю жизнь на Подоле, рядом с Киево-Могилянской академией, то первый э, университет, куда я подавала документы, это была Киево-Могилянская академия. Э, даже посетила двухнедельные курсы подготовки к вступительному экзамену сказать, что меня чем-то впечатлила киево могилянская академия, это нет. Больше, если честно, насторожила чрезмерная меркантильность людей, которые принимали документы, которые принимали впоследствии экзамен, вот это декламирование того, что у них независимое тестирование при поступлении и шаг в будущее, лично я на себе не прочувствовала. Также я поступала в в авиационный университет. Почему в авиационный университет? Потому что его ну, авиационный университет Харькова заканчивал мой отец. Он как-то чисто гипотетически посчитал, что, наверное, тут тоже у нас хороший университет, тем более заканчивали знакомые советы, родственников и так далее. Ну, поступление туда тоже зависело, исключительно от материального аспекта. Академия адвокатуры нашла абсолютно случайно через интернет, прочла, определила, что это узкоспециализированный вуз именно в том направлении, в котором бы мне хотелось в дальнейшем работать и связывать свою карьеру. Пришла, подала документы, все было достаточно просто. Два вступительных экзамена, так как это уже был по счету у меня четвертый вуз, я еще также поступала в Киевский политехнический институт то экзамены проходили легко, без какого-либо волнения. Преподаватели тоже были благосклонны. Я вытянула билет, увидела, что знаю вопросы, села, ответила. Основное знание. На первый план ставили знания. Я показала, что у меня есть определенные знания, и поэтому поступление для меня в Академию адвокатуры было достаточно простым. Первый курс страшно, непонятно, но тут должна отметить плюсы Академии. Уже сейчас я осознаю, что тогда они сыграли решающую роль в том, что мне действительно понравилось учиться. Первым плюсом Академии является то, что здесь относительно небольшое количество студентов по сравнению с другими университетами Украины, Киева. Так э, это плюс, во-первых, в том, что преподаватели уделяют больше внимания студентам. Э, также на семинарских практических занятиях э, это возможность для студентов проявить себя. То есть каждый семинар ты знаешь, что у тебя есть возможность ответить. Не надо это время растягивать для того, чтобы спросить только, там, как в других университетах, могут спросить и могут себе позволить спросить исключительно 10 человек. Соответственно, делают больше уклон на какие-то письменные занятия. Но для профессии адвоката, как мне кажется, является важным аспектом это формирование речи. Формирование речи, а также чувство свободы на публике играет может быть развита исключительно за счет практики. Академия предоставляет эту возможность, потому что приходя на семинарское занятие, выступая, предоставляя э э предоставляя возможность студенту э устно, э устно высказать свое мнение, также пообщавшись, очень часто э приходилось выступать какими-то устными, докладами на различные темы. Также плюсом, помимо этого, плюсом является то, что маленькое количество людей, относительно небольшое количество студентов предоставляет возможность друг другу узнать хорошо, то есть старшие курсы общаются с младшими, постоянно происходит связь, мероприятия коллективные, опять же такие какие-то творческие вечера, досуг, проведенный в академии, вот в рамках учебного процесса, он позволяет также, чем больше людей ты знаешь, тем больше тебе это предоставляет возможности раскрыть себя. Люди, другие люди, общавшись с тобой и показывая тебя со стороны, предоставляют тебе возможность идти дальше. Также плюсом было то, что в Академии существует три направления, в которых три потока. Это общее юридический, специально адвокатский и международное право. Ну, также существует перевод, но относительно юриспруденции беру во внимание три факультета, потому что мы больше всего друг с другом общались. Я училась на факультете специальная адвокатская подготовка. Плюс, огромный, огромный плюс – этого факультета является в практических специальных занятиях. Специальный курс, который проводится квалифицированными адвокатами, действующими и практикующими судьями, ну и другим списком людей, которые уже добились юриспруденции особых вершин, высот, также реализовали себя в этой сфере. Практические занятия позволяли общение с этими людьми позволяла опять-таки видеть себя в будущем, ставить себя на их место, принимать от них определенный опыт, который позволял, который заинтересовал. Заинтересовывал к тому, что хотелось учиться, хотелось получать больше знаний и хочется теперь в дальнейшем тоже получать больше знаний, развивать себя, добиваться тоже каких-то определенных вершин. Возможно, тоже делиться своим опытом так же, как делились они. Очень положительным моментом было проведение практических занятий с видеокамерой. Ты представляешь себя на роли либо клиента, либо ты видишь себя в роли и играешь роль адвоката, который предоставляет правовую помощь. Это плюс в том, что, во-первых, камера определенным образом сжимает тебя. Но когда приходит следующее занятие, на котором вы с группой разбираете уже готовый материал, ты видишь себя со стороны. Тут отчетливо видны твои ошибки в поведении, в каких-то жестах. Так даже важны не знания, а важно то, как ты себя преподносишь и как ты можешь вжиться в эту роль. Для меня на первом курсе это стало огромным толчком, потому что никогда себя не видя со стороны, как я могу общаться со стороны и что я представляю для себя со стороны, когда я увидела этот ролик, и это продолжалось несколько раз, это помогло мне преодолеть определенный барьер э, общения. Общение не только со своими сверстниками, но также общение с преподавателями. Это придало мне возможность чувствовать себя более раскованной и позволило мне... Э, развивать себя в этой сфере. Я почувствовала, что да, я могу, я могу быть адвокатом. В данный момент, ну, также хотелось бы заметить, что Академия, это один, Академия адвокатуры — это один из ведущих вузов, которые уже перешли на систему европейской подачи знаний. Что имею в виду, присутствуя и попадая, я, у меня был опыт, посещения международных университетов, я присутствовала на лекции, в которой преподносили знания, в котором преподносилась информация о том, как студенты там получают знания. Также у меня есть несколько друзей, которые учатся сейчас, например, в Южноафриканской республике, там, где университеты находятся на уровне европейских. Плюс в том, что теоретические знания и работа со студентами занимает 30%, 70% отдается практическому занятию самостоятельной подготовки. Для меня это плюс в том, что это предоставило мне возможность идти на работу и получать практический опыт. Понятное дело, что теоретически готовиться к семинарам, готовиться к экзаменам, зачетам, также требовалось время. Но когда тебя заинтересовывает профессия, тебе ты находишь для этого время, ты находишь для этого возможность и открываешь себя, ты открываешь себя в этом. Соответственно, я первая моя работа стала работа в банке. Почему так? Ну не знаю. На протяжении трех месяцев поиска работы на четвертом курсе по собеседованию, наверное, прошла только туда. Должность у меня была юрист юрист-консульта управления судебного представительства, что может быть сейчас я понимаю, что это бесценный опыт. Тогда, естественно, мне казалось, что это не мое, и я зря трачу время. Но, тем не менее, выполняя монотонную работу по представительству в судах, в защите банка, отказа людям в депозитах, потому что как раз в этот период начался экономический кризис в Украине, не так, знания, не так я развивала там свои практические знания, как я развивала, опять-таки, навыки поведения, навыки представительства в суде, навыки общения с судьями и другие практические моменты, там, подача заявлений, очереди, кабинеты, различные судебные учреждения и так далее. Вот, проработав 4 месяца в банке, поняла, что необходимо двигаться дальше. Ну и приступила непосредственно уже к адвокатской деятельности. Пошла работать помощником двух адвокатов. Они соверш... ведут, наверное, до сих пор свою деятельность на основании обычного субъекта предпринимательской деятельности. У них индивидуальное предоставление услуг, небольшая конторка. Дела были разные, но сказать, что были какие-то грандиозные дела, которые действительно могли бы меня заинтересовать, такого не было, потому что благодаря, опять-таки, практическому курсу в Академии адвокатуры многие типичные дела, которые, наверное, ординарные, самые обычные ситуации, которые могут возникнуть, конфликтные, и которые за собой ведут судебное, несут судебное разбирательство, мы уже проходили. Мы уже, соответственно, я уже готовила документы, и когда я пошла на работу, мне не было проблематично выполнять свои, свои функции, потому что я уже была готова. У меня уже даже имелась определенная база документов судебных, которые я могла использовать в работе. Хочу, хотелось бы вернуться к плюсам Академии плюсом является то, что на факультете специальная адвокатская подготовка предоставляется возможность учить два иностранных языка. Это в теперешнем обществе, в теперешней ситуации в Украине, даже не в Украине, а просто в мире, наверное, одна из Одно из больших преимуществ, когда ты знаешь английский, уже вроде бы стал ординарным. Это само собой разумеется, что каждый человек знает английский, потому что мы, э, приступи, у нас перешел уже э, уровень э, к пользованию там, интернетом, в котором невозможно пользоваться без знания английского языка. Куда бы ты ни пришел на работу, английский, само разумеется, что ты знаешь английский. Но второй язык, дополнительный, это уже большой плюс. Это тебе э, плюс... Э, перед твоими другими конкурентами при, при поступлении на работу. Академия эту возможность предоставляет. Предоставляет возможность учить не просто язык, а постигать азы юридического языка, что также для профессии адвоката очень большой плюс. Мне, мне предоставилась возможность учить два языка. Да, я учила не тот язык, который учила в школе, потому что в школе я учила французский, в академии, и, к сожалению, мне в моё, на моем потоке и в моей группе не было возможности учить английский и французский, была возможность учить английский и немецкий. Но для меня это тоже сыграло особым плюсом, потому что теперь я владею, возможно, не на таком уровне, на, котором, на каком я владею английским и русским и украинским, я также владею французским и немецким. Благодаря Высокой специализации преподавателя немецкого языка могу, могу утверждать, что любой юридический, любой юридический текст немецкий будет мной восприниматься легко. Также произношение, ну это надо, надо отдать дань преподавателю, конечно. Поэтому языки это очень важно. И поработав немного в адвокатском бюро, я поняла, что необходимо двигаться куда-то дальше, потому что мне хотелось связать себя с языками. И предоставилась возможность сама собой как-то через какие-то круги знакомых, через банк и так далее. Мне просто предложили вакансию помощника футбольного юриста. Я посчитала, что для меня, как для спортсменки, как для человека, который знает иностранные языки, возможность работать, опять-таки, со спортсменами, плюс э, воссоединить юридические азы, юридические знания, юридическую профессию, я посчитала, что это лучший шанс. Сейчас я работаю там уже больше двух лет, скажу, что это бесценный опыт, это очень интересно и для меня это подходящая профессия, потому что я развиваюсь во всех направлениях. Конечно, на данном этапе еще футбольное право, оно только зарождается, и развитие, видно перспективы его развития, но тем не менее, овладеть полностью за два года Основами футбольного права практически невозможно, учитывая, что специали, специализацией в Академии адвокатуры у меня было хозяйственное право. И действительно хозяйственное право мне было более ближе. Но плюс, опять-таки, Академия адвокатуры, что мы изучаем право разных сфер. Соответственно, у меня были какие-то основы, хорошие основы для того, чтобы познать футбольное право. Больше выполняю функции переводчика. Но тут опять должна отдать дань Академии, которая дала мне знания юридического английского. И для меня пятичасовое заседание в спортивном арбитражном суде казалось, что они ведут его на украинском языке. Это было очень просто, очень интересно, увлекательно. И опять же таки хотелось бы отметить, что это бесценный опыт. Поэтому свою магистрскую работу я уже связала со спортивным арбитражом достаточно новым э, понятием в украинском праве, но тем не менее уже имеющим определенные уже достигшим определенных результатов. Вот, э, поэтому ну, как, как бы я видела свое дальнейшее развитие и свою дальнейшую карьеру. Наверняка мне хотелось бы, чтобы это продолжало, развитие продолжалось бы в этом направлении. Но еще я вижу развитие украинской адвокатуры в направлении предоставления услуг по типу британской системы, когда адвокат предоставляет услуги автономно. Адвокат является что-то что среднее, что-то похожее на предоставление услуг семейным врачом. Вот также мне бы хотелось связать свою дальнейшую карьеру, возможно даже развить свое собственное предприятие, в котором бы были адвокаты, предоставляющие помощь в различных сферах права, не узко специализирующиеся на одной. Но, возможно, это просто дань самой фирме, в которой должны быть специалисты во всех сферах, потому что специалистам быть хорошим, действительно хорошим специалистам, хорошим профессионалам абсолютно разбираться во всех сферах права, это невозможно. Но тем не менее объединить это в какую-то одну структуру, это реально. Для того, чтобы эм, адвокатов было несколько, фирма была одна, э, но у клиента была тоже одна фирма чтобы человек мог обратиться, чтобы ему не надо было решать какие-то вопросы, связанные с покупкой квартиры, которая также требует юридического вмешательства, с разбирательствами, к примеру, с работниками государственной автоинспекции, когда возникают какие-то нюансы, во всех мелких спорах, бытовых спорах, а также в решении уже хозяйственных непосредственно вопросов, чтобы у человека был... Один адвокат, а даже не адвокат, а была фирма, в которой он может сделать звонок и в любое время суток ему окажут э, профессиональную правовую помощь. Э, наверное, мне бы хотелось просто менталитет... Э, Украинцев еще не дорос до того этапа, чтобы пользоваться такими услугами. У нас не хватает финансирования, люди недостаточно обеспечены для того, чтобы ежемесячно выплачивать определенную сумму денег, просто для того, чтобы у тебя была подстраховка в виде адвокатов. Британия уже дошла к этому уровню. Я бы хотела, чтобы в Украине тоже двигалось направление, развитие двигалось в этом направлении. И хотелось бы, конечно, вложить в это свои знания, которые мне дала Академия адвокатуры. Непосредственно еще хотелось бы отметить, что благодаря коллективу, благодаря группе, благодаря преподавателям, которые предоставляли дружескую, которые создавали дружескую атмосферу на семинарских занятиях, на лекциях, делясь с нами своим опытом, мне это дало. Желание. Мне это в первую очередь. Я получила желание учиться, развиваться и работать в этом направлении. Поэтому, если вы определяетесь со сферой, если вы уже определились и решили для себя, что вы должны попробовать себя в юридической сфере, а также хотите в дальнейшем связывать свою профессиональную карьеру с юридической деятельностью, я думаю, что лучшим вузом для развития качеств, необходимых для профессионала адвоката, послужит Академия Адвокатура, как узкоспециализированный вуз, в котором собрано огромное количество профессионалов, в котором есть все условия для развития навыков и качеств, необходимых адвокату. Возможно, также я хотела бы отметить, что у Академии есть хорошие ресурсы, ресурса, ресурсы для развития и для получения знаний. У нас есть библиотека, в которую можно прийти в любое время в течение учебного процесса, в которой есть возможность пользоваться узкоспециализированной литературой литературой непосредственно по организации адвокатуры, по современному состоянию адвокатуры, по истории адвокатуры. Такой, такого собрания литературы найти в какой-либо другой библиотеке, даже большой библиотеке Киева, очень проблематично. А тут ты приходишь, очереди нету, Всегда к тебе благосклонно относятся, предоставляют тебе именно то, что тебе необходимо. И никогда нету нехватки, нехватки какого-то материала. Тебе необходимо подготовиться к экзамену, ты свободно можешь приходить, сидеть тут 10 часов, тебе предоставят необходимую литературу, и у тебя не будет каких-либо преград к получению знаний. Главное ⁇ желание мне кажется, что преподаватели в академии, а также административный, администрация академии предоставляет возможность, а также вселяет в тебя желание учиться и получать знания.